Дальше хочу привет усім, з нами сьогодні в цьому зале нашем заповеді. И отсюда дальше будет, как сказал Хеп про русский язык, язык, который мы как понимаем. Я всегда буду отсюда и дальше будет трофейным языком, с вашего позволения. Я рад всех приветствовать здесь, потом увидеть вас за то время, в рабочее время, чтобы вы начали прийти. Но нам это мероприятие было очень важно, и оно нас очень волнует, это мероприятие. Во-первых, в замечательном месте. В исторической части Киева, в историческом Сабуке, место, которое уже очень-очень много лет несет киевлянам культуру, но культуру в ее самом замечательном, самом хорошем проявлении. И здесь с нами находится два очень-очень важных человека, Здесь находится художественный руководитель театра Народного артист Украины Алексей Кушенко. Здесь находится. Там находится директор театра. Это тоже народный артист? Нет. Заслуженный день искусств Ирина Ступка. И если вам фамилия кажется знакомой, там это mm -hmm. не просто. <Да, Да. погиб>. Я очень благодарен вам, Алексей Павлович, за то, что вы позволили нам здесь у вас провести открытие нашей замечательной выставки, которая будет здесь вплоть до, практически до Рождественских да. праздников, да, как бы будет, будет находиться здесь. и Многие сотни посетителей этого замечательного театра каждый день здесь, в Аншлаге, смогут увидеть работы. И здесь я также вижу, здесь все свои во-первых, всегда отмечать приятно в кругу своих. Во-вторых, ограничения безопасности тоже никто не снимал, поэтому здесь все свои и всех своих. И я хочу сказать, что мы как бы у нас прошла такая немножко даже для нас неожиданно очень хорошо, хотя мы подготовили все, сделали проект курс, который назывался "Киев, религиозизм и 20-й век". В течение более трех месяцев участники нашего курса, часть которых находится здесь с нами, они через лекции, через эмоции, через ноги смотрели на Киев по-другому, смотрели на Киев как место, где развивалась и была еврейская жизнь, еврейская культура часть из этого, что-то где-то осталось, что-то трансформировалось, что-то переехало в Израиль, что-то было уничтожено Холокостом, что-то было уничтожено сталинскими репрессиями, голодомором и так далее. Но все это вот в этом замечательном городе было, происходило и продолжает происходить. И вот через свои взгляды на эту культуру они получили замечательный мастер-класс одного из лучших фотографов Украины, Игоря Гайдая, который объяснил им, что для того, чтобы снять хорошую фотографию, Нужен не аппарат, а нужны глаза. И вот они через свои глаза, через свои телефонные аппараты во время курса увидели это по-другому. Увидели это иначе. И результат сегодня на наших стенах. На наших, э, на, не на наших, на ваших стенах. Э, на наших, на наших. На, на наших стенах. нам эти стены временно разрешают, чтобы они были наши. Спасибо, Алексей Павлович, большое вам. Кстати, с Алексеем Павловичем у нас намечено сотрудничество, очень важное, очень серьезное, и не только в это, здесь в театре, но мы готовим к концу декабря постановку израильских чтений, где мы под режиссурой Алексея Павловича будем читать Нобелевского лауреата Шая Абнона. Да, как бы, и, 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 и я хочу только, чтобы придать особую обстановку происходящему. Тут была Белл Кауфман. Ей только исполнилось 90 лет. Она была с мужем, которому было 85-87. И он сказал: "Вер, идем, идем танцевать". Она сказала: "Ой, перестань, я уже устала". И тогда он посмотрел на меня и сказал, давай я буду с собой танцевать. Он сказал, пора менять. И такие, да, она поменяла. Конечно, ну, в общем да, конечно же, у нас будет еще такой проект с этим Алчем, да, как бы, и в конце мы обязательно потребуем автора к ответу. Да, как бы, ну, шайб, но нам уже тяжеловато, нам будет там его достучаться, а вот вы реально. Ну, у нас все будет замечательно, я просто в этом нисколько не сомневаюсь, и будем мы обязательно пригласим и сообщим вам о месте и времени мероприятия. А сейчас мы здесь, в замечательном проекте, который вдруг обрел вторую жизнь. Проект закончился, люди ушли, кто-то делает авторские экскурсии, связанные с Киевом или не только с Киевом кто-то создает картины, кто-то э, кто-то просто, знаете, передает эту информацию дальше, и проект начинает жить своей жизнью. И вот эта вот фото, выставка, она как бы некое продолжение жизни этого проекта. А уже в ближайшую неделю мы начнем новый проект. этот новый проект будет посвящен теме искусства, будет называться «Между Софией и Бетцевелем». Мы пытаемся понять, где еврейская культура встречается с еврейской культурой Украины, и с израильской культурой, и вообще пытаемся разобраться во всех этих вот местах и дать нашим участникам, опять же, ощущения через какие-то э -э, знания. Э -э, про... Вот здесь перед вами это, эти картины, здесь часть творцов этих картин перед вами с да, э, сплоченной группой выпускниц и участников нашего курса. Э, и э, мне кажется, э, если вы взглянете их глазами на всем нам, вам, знакомый Киев, мы увидим что-то, чего уже нет. Мы увидим какие-то тени, увидим тени той жизни, которая, которая ушла с одной стороны, но с другой стороны мы увидим и, и, может быть, лучики надежды, и их будет очень и очень немало, потому что жизнь продолжается, жизнь меняется. А самое главное, чтобы мы в этой жизни занимали активную позицию. Если кто-то хочет что-то сказать, добавить, обратить наше внимание на что-то, если у еще истории про Калфум. Я думаю, что многие, кто здесь вывез, у нас тоже на выставке Михаила Голдовского, если помните, были очень хорошая выставка фотографий и довольно долгое время. Но мы радуемся, когда есть возможность встретиться с искусством, с настоящим, волнующим. Особенно, что касается Киева или, как говорил, Шалом Егубцев. Так это хорошее место в самом центре Киева и со всеми его древними настроениями, запахами этим верхним городом и так далее, и так далее. Мы с Марком э, часто вспоминаем какие-то вещи, что здесь все знакомы друг с другом. а иногда в третьем коридоре оказываются еще родственники. Маленький город и все, как бы с вами рады. Я думаю, что эта выставка ко всему прочему еще какой-то ухватывает этот дух Такой, может быть, не показной Но и не таинственный, и не тайный Дух Киева вот, Особенный, который, я думаю, многие из нас понимают И прикладываются к тому, чтобы этот дух Был и был значимым И был таким, который приносит радость людям То ти що, пожалуйста, мікрофон mm -hmm. відсутства у нас абсолютно дімократія. Може, хто ти з випускниць? Що то хоче? Всі вітаю. Я просто хочу подякувати за цей проект, тому що насправді він дав для мене скусі для художниці якесь таке класне відлуння, тому що я всю тему прям пірнула. Я її досі вивчаю. Надзвичайно цікаво. Я вже йду так по хрещатику, і можу сказати, а тут це, а тут це. Ну тобто дуже класний проєкт. І мені як людині, яка завжди кожного дня навчається чомусь новому. Це було дуже класно, і я дуже вдячна, тому що це досі зі мною на мене точує. Я це вивчаю. Дякую. Дякую вам за вашу участь. Хто нібудь я задоволенням скажу? Бо тебе дійсно дуже цікаво, і саме мабуть цікаве, те, що цей центр він надихнув до співпраці в різних проєктах. Ви ще не знаєте, але ви вже попали ще на один проєкт, Я вам подала, так що для вас буде сюрпризом. Це ну, він так називається. проєкт сюрприз. Тому вчора тільки заявочку ми відправили. Це по-перше, а по-друге, дуже приємно, що ми. Надихнувшись цими зустрічами, зробили цілу пліяду таких зустрічей в Київській області, саме от фотографія, яка висить в пекарні Витач. Там ми випікаємо хліб як соціальну реабілітацію для військових, для поранених, для цивільних всіх тих народів, хто тут проживає. Там і хала іудейська, там і мусульманські лаваші, там і українські калачі. І це настільки має величезний попит, що нас вже там немає, а ідею повторюють інші люди. Так що, бачите, як воно цікаво. Одна подія стала поштовхом для цілої цепочки інших цікавих проєктів. Знаєте, я, я... я був безумовний, що будь-яке дійсно, це як камінь, брошений в воду. Так. Так, да, може тут круги. І ось ці ось круги, як би, воно є життям. Насамкінець життя не те, що просить в воду, по прошли повідомлення, а це життя, мабуть, є. Наташу, хочете щось сказати? Так, теж хочу. В першу чергу, я хочу подякувати особисто нам, тому що ця ідея була народжена початково вам. І дійсно ідея настільки неочікувана вчасно для нас усіх під час війни в Україні, під час на той момент війни в Ізраїлі. Тому що цей проект насправді да, саме головне. віддав синергію на yeah. всім Тут у нас зображені дві фотографії, які особисто для мене є такою типу, квітасерці синергії. Вони були зроблені в Галерії Вакуленко при експонуванні е, виставки Андрія Блудова. Про голоси, це про українські стародавні фотографії, які на 17-го року робить музей Гончара. Андрій бере фотографії і робить з них картини. Тобто це про невід'ємний, нерозривний зв'язок минулого і цього А лекція Олексія Краєвського про ізраїльське ювелірне мистецтво. І під час цієї зустрічі експонувалася сучасна колекції деякі дому Бартас. Тобто ми в цій, цій зустрічі, навіть в одній зустрічі, зробили синергію минулого сьогодення і майбутнього. І абсолютно кожна фотографія вона саме про синергію. Про синергію всіх вас, наші неймовірні учасники. Ми я хочу сказати, що за ці 105 годин ми цілих 105 годин з вами були разом, це було важко зі мною, мабуть, вам, але, але я намагалася бути таким, як піонір, вважати добропорядним організатором. Але ми стали дійсно справжньою такою командою, і це дуже відчувається. Бо кожен з вас це доросла самореалізована людина, яка має абсолютно різне зайняття з чим ви займаєте в житті. Але в цьому курсі ми всі стали учнями, і це було неймовірно цінно. Ми всі опустилися до рівня от, дітей. До рівне що ми, <рес> <так>, ми, <рес> ми, ми, ми оцю всю нашу соціальну мішору, так відклали, і в цьому курсі ми всі навчалися повноцінно з цим дитячим, справжнім бажанням пізнавати нове і дивитися на те, що нам дають, зовсім по-іншому. І ось саме це і надало ту синергію, яка і народила все це. І ще раз дякуємо вам за те, що. Ось таким чином ви перефлексували на наш проєкт. Тому що кожна фотографія це ваша особиста рефлексія. Це ваше сприйняття проєкту. Дякуємо вам за це. Дякую. Давай. Давай. Давайте. Дякую. Дякую. что я есть тост праздничная лыха. всегда да. надо да. сказать да. тост Кто да. как не ясно пожалуйста еще скажу Женщина. <свен> Вино израильское, кстати. кстати. <свен> Вино израильское, кошерное. <свен> Можно Я бы... Я у всех Да. Кто... <свен> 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 Я а появились. Что... Когда я, я начну в, говорить, это... если кто-то еще не взял, могу взять. К Когда два еврея или больше встречаются и, и хотят выпить, выпить, а у нас так уж получается, что мы по одному не пьем. Неприлично. Карма плохая. Надо для этого как минимум двое. Всегда очень часто будет произнесен то. Такой. Лехаем. Что значит то слехаем? За жизнь. За жизнь. За, за, за жизнь. жизнь. Вот задается вот вопрос. Вот евреи, такой древний народ, встретились, хотим выпить. За жизнь. Это как? Это о чем? Почему за жизнь? Это же просто. Это же очень просто. Ну за жизнь. Да? За выпить. За бутылку. За камень. За солнце. За, за жизнь. Почему за жизнь? Отвечу вам ответ, и вам будет вопрос. Мы древний народ. Ничего просто у нас не бывает, мягко говоря. Часто с выпендрежем, но как минимум не просто. Мы пьем не за жизнь, мы пьем за ту жизнь, которая расставляет все по своим местам. Что надо, будет. Что не надо, отпадет. Что имеет право, будет продвигаться. Что не имеет права, будет не продвигаться или вообще исчезнет. Та жизнь, которая умнее, мудрее,